Друзья, всем привет! Серия уроков от А до Я, строительство. И положили ламинат. Плинтус не подобрали в цвет. Решили выбрать обычный плинтус деревянный и под цвет ламината подобрать нужный окрас. Ну, смотрите, что для этого нужно. Для этого нужна плинтус, морилка и подобрать приблизительно цвет, чтобы он совпадал, ну, кусок ламината и так далее. Вот что мы смотрим. Вот, покрыли одним слоем. Видите, уже у нас идет чуть-чуть, вот, уже похожее. Вот. И, скажем, два слоя проходим. И потом можно немножко подшлифовать. Все просто и оригинально. Видите, оно получается, что практически под цвет. Вот. В коридоре идет у нас цвет плитки немножко другой. Значит, мы красим белым плинтус и ложим плинтус. Вот. Ложим плинтус белый, чтобы оно красиво. Вот так вот. А подоконник на балконе делаем под старину. Красим два цвета. Вот, зачищаем, чтобы оно в трехцветке было. И идем дальше. Вот это вот так вот потихоньку делается, видите. Так обычно два слоя. Ну, если, например, уже есть у вас такое желание, можно и третий слой. Но третий слой уже темнее будет. То есть два слоя как раз нормально. Не сильно темно и не сильно светло. Так, упс. Вот так вот, морилочкой. Морилочка у нас цвет ольхи. Так что здесь вот так вот, видите, оно пропитывается и красиво. Это кто любит дерево. Дерево само по себе, оно очень и приятно, и энергетика от него отдает немножко другая. Не такая, как от пластика. Ну и цена получается то же самое. По цене идет дешевле, как ни странно. Вот так вот, друзья. Так, красим, а потом устанавливаем. Итак, идем дальше.